мы подбушиваем человека, тогда остановка дыхания, возникшая из-за того, что верхние дыхательные пути перекрываются, она прекращается и восстанавливается ровное, нормальное дыхание. Такие методы, они возможны, но понятно, что они не излечат человека от данного состояния. Можно ли перевернуть человека? Да, безусловно. Положение на спине, например, оно способствует возникновению и остановок дыхания во время сна, и храпа. И поэтому, если человек во сне перевернулся на спину и захрапел, если его перевернуть обратно в положение на бок или на живот, то храп и остановки дыхания прекратятся или уменьшатся. И на этом как раз основан один из подходов к лечению, один из методов, так называемое позиционное лечение. И в рекомендациях европейского и американского сообщества это даже прописано. Рекомендуется вшивать теннисный мячик со стороны спины на рубашку или футболку, в которой человек спит, и это будет мешать, соответственно, переворачиванию и положению на спине.